Всем привет! Сегодня буду чистить замшевые светлые кроссовки. Январь. Вот такая погодка. И кроссовкам наступает конец. Раньше никогда не носила зимой кроссовки. В этом году решила попробовать. Оказалось, это отличная обувь для зимы. Тепло и не скользко. Благодаря подошве такой совершенно не скользят. Даже в гололед. Но пачкаются безобразно. Светлые из розовых кроссовок они превратились в кошмар какой-то. Вынимаю шнурки. Кроссовки у меня замшевые. Вынула шнурок. Шнурок буду стирать отдельно. И буду чистить кроссовок. Делаю раствор. Для чистки мне нужен 0,5 стакана воды. Ложка бензина. Бензин я покупаю в магазине Леруа Мерлен или в Ашане, в отделе. С растворителями и все для машин. Бензина. Ложку нашатырного спирта. И, наверное, чайную ложку полную, обычный бальзам для волос, любой. Все это перемешиваю. Когда все это растворяется, добавляю в этот раствор такое мыло. Малазийское мыло Дуру. Хозяйственное мыло от пятен. Именно вот это, которое от сильных застарелых пятен. Остаются омылки такие, я их не выкидываю. И вот буквально вот такой кусочек я натираю в эту смесь. Натираю на мелкой терке, чтобы легче растворился. Этот омылок. Мне нужна щетка и тряпка. Тряпка сухая, чистая. Щетка для мытья. Перемешиваю. Вот такое получается у меня средство. И начинаю этим средством чистить кроссовки. Подошва сразу на глазах становится чистой. Я только прохожусь. Вот. Так же и с замшей. Вот она буквально на глазах становится чистой. Так натереть 5 минут. Теперь беру сухую тряпку и просто стираю лишнюю грязь, влагу. Уже видно, что вот замша совершенно стала чистая. Вытираю кроссовки сухой тряпкой и ставлю их сушиться.
лишняя влага и грязь ушла на тряпку. Кроссовки мои уже чистые, подошва чистая. Даю теперь им просто высохнуть. Отдельно стираю шнурки. Сняла с батареи кроссовок, чистый. Чуть-чуть выступила соль. На светлых кроссовках, замш светлых именно, соль можно даже не убирать. Та, которая выступила, она очень хорошо убирается просто резиночкой сверху. Когда маленькие очаги вот этой соли, они великолепно просто вот так стираются. Для ухода у меня уже уход есть. Почему я люблю этот раствор для зимних кроссовок? Потому что нашатырный спирт очищает, бензин удаляет жирные пятна, а бальзам, он как бы впитаясь в эту замшу, он будет ее защищать. Меньше будет влаги, меньше они будут промокать, меньше в нее соли будет впитываться. Поэтому вот такой раствор для зимних кроссовок я считаю идеальным. У них красивый вид, они меньше будут пачкаться. Причесываю замшевые кроссовки для замши. Щеточкой такой, железная щеточка, она хорошо поднимет замшу. Вот. Замша ухоженная, что очень трудно всегда добиться в зимних кроссовках, чтобы была ухоженная замша. Зимой, когда зима и сырость. Для весны лучше нашатырный спирт с уксусом, а вот для зимы идеально именно бальзам. Какая разница? Я просто протерла кроссовки щеточкой, прошлась резиночкой. Замша, видите, моя хорошо уже меняет цвет, чистая. Кроссовки чистые, подошва чистая. Идеальный уход для зимы. С некоторых пор полюбила светлые кроссовки именно зимой. И меня не страшит, что они будут пачкаться или еще. У меня есть великолепные средства. Вот. Чистенькие мои розовые замшевые кроссовочки. Такие были, такие стали. Простое средство нанесла, стерла тряпочкой на батарейку, просушиться, и все, можно опять гонять. На ощупь, вот после именно бальзама, такие замша очень нежная. Здесь вот она вся просоленная, грязная, а здесь прям вот нежная, как новые кроссовки, прям вот на ощупь отлично. Какой великолепный результат. Вот такие чистые мои кроссовки. Простым способом. Реально. Вечером натерла, утром одела чистые. Бальзам для волос, для зимы, для кроссовок идеально. А если все-таки пятна соли вас беспокоят, где-то у вас выступили, берете обычный столовый уксус, 9%. Ватный диск. Мочу. И вот этим уксусом просто прохожусь по этим местам. Уксус растворяет соль. Даже держать не надо. Вот просто вот так нанесла. Высыхает, и пятен не будет. Свои кроссовочки чистые. Подошва беленькая. Вот такой простой способ почистить светлые замшевые кроссовки. На мой канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующие видео. Всем пока!